Второй месяц просранного лета уже подходит к концу. Блин, что же делать? Уже через месяц в школу. Буквально вчера был последний звонок, 30 мая. Да, вот жалко, что нету машины времени. Тогда бы все было бы хорошо, и лето было бы бесконечным. Было бы круто, но ничего сейчас не изменишь. Хорошо, что мы выбрались из цифрового рабства, а то целый день в компьютеры играли. Целых 2 месяца. Кстати, пошли вон поиграем. А во что мы поиграем с тобой? Ну что, погнали? Не в прятки, а вот покушаем сходим. Ой, да ладно? Кто там стучится?